На конкурс дети читают стихи Эшанкулова Лиля 6 лет. Александр Сергеевич Пушкин. У лукоморья дуб зеленый. У лукоморья дуб зеленый, золотая цепь над бетон. И днем, и ночью кот ученый все ходит по цепи кругом. Идет направо, песни заводит, налево сказки говорит. Там чудеса, там леший бродит. Русалка на ветвях сидит. Там, на неведомых дорожках, следы невидимых зверей. Избушка там, на курьих ножках, стоит без окон, без дверей. Там лес и дол, видений полочь, там о заре приходят волны, на брех песчаный и пустой. И 30 витязей прекрасных, чередуй и звон выходит ясно, и с ними дядька их морской. Там королевич мимоходом пленяет грозного царя. Там в облаках перед народом, через леса, через моря, колдун несет богатыря. В темнице там царевна тужит, а бурый волк ей верно служит. Там ступа с бабой-ягой идет, бредет сама с собой. Там знат Кощей над царством чахнет, там русский дух, там Русью пахнет. И там я был, и мед я пил. У моря видел дуб зеленый, под ним сидел кот ученый. Свои мне сказки говорил. Одну сказку помню эту, поведу теперь я свету.